Кашель, если он носит уже очень затяжной характер, то есть если он у вас уже длится более 3 недель, и несмотря на все усилия терапевта у вас ничего не получается, то, безусловно, надо посетить пульмонолога. Пневмония являлась очень большой проблемой из-за высокой летальности до периода открытия антибиотиков. Но даже сейчас, при всем разнообразии выбора антибиотиков, летальность по-прежнему имеет место быть, и она, увы, не низка. Какой-то микроорганизм проник в дыхательные пути, он попал туда, иммунная система его определила и его решила уничтожить. Не каждый кашляющий человек страдает бронхитом, как выясняется, но вот такая история, что бронхит без кашля не бывает. Чих – это чих, носу зачесалось, и вы чихнули. А уж кашляешь ты – это точно проблема. Поэтому все сторонятся.